Сейчас мне всего лишь годик. И я заболел немного. По комнате мама ходит и просит о чем-то Бога. Я вижу, как плачет мама. Ее так легко обидеть. Я буду здоровым самым, чтоб слезы ее не видеть. Мне 10. Подрался в школе. Синяк в дневнике не очень. Я маме съязвил фривольно, что я ведь пацан, не дочка. Я вижу, как плачет мама, волнуюсь опять за сына. Я буду достойным самым. Я должен расти мужчиной. Я вырос. И мне 15. Гулять не пускают снова. А мне-то пора влюбляться. Но мама со мной сурова. Я вижу, как плачет мама, увидев мой блог в инете. Я буду культурным самым, чтоб слезы не видеть эти. Мне 20. Женюсь, ребята. Невеста с татуировкой. Но, мам, не суди предвзято. Ей тоже уже неловко. Я вижу, как плачет мама, невестку обняв, как дочку, и шепчет. Будь самый-самый. Роди для него сыночка. Мне 40. Семья и дети, а в сердце надежда тлеет. И солнце так тускло светит. Ведь мама моя болеет. Я плачу. И шепчет мама, увидев слезу мужскую. Я буду здоровый самый, ведь вами, сынок, дышу я.